geriausią šou. Kokių tik metamorfozių nepatyrė šitas šou? Ledynmetis, žvaigždžių ledas. Šokiai ant ledo, žvaigždės ant ledo. Štai dabar ledas ir liepsna. Sezono premjera. Populiariausi artistai, garsiausi čiažėjai vardo ne tik ledą, bet ir šokio aikštelį. Stepas, rokenrolas, modernas, ko tik nepamatysi šiame šou. Aikštelėje pasirodo tai stiuardesė, tai pardavėja, tai mokinukė. Geriausi treneriai Ilija Verbuchas ir Aleksandras Žulinas ant ledo ir aikštelėje kūrė stebuklus. Atrodo, kad jų išmoniai ribų nėra. Ir jų kūryba bus begalinė. Įsivaizduokime, 3000 metais. Eilinės tarpplanetinės varžybos ant ledo. Šokių aikštė. Nesvarumo būsena. Beje, mūsų pora iš Lietuvos taip pat dalyvauja. Ditkovskytė ir Vanaga surinko aukšto balų skaičių. 11 ir 90 šimtųjų. Ir dalinasi 8-9 vietomis. Ditkovskytė, tai ne mūsų buvusios aktorės Tatjanos Liutajevos dukra? Taip, ta pati Agnė. Palinkėkime sėkmės mūsų nuostabiems šokėjams ir čiožėjams, Ditkovskytei ir Vanagui. Tikimės, kad ir tolimoje ateityje mūsų artistai sėkmingai pasirodys šiame uždegančiame, degančiai šaltame ir be galo įdomiame šou. Nu, dabar ateities numeris. Žmogus ir mašina. Агния Дисковскита и Повелос Ванагас в грандиозном проекте первого «Лед и пламень». Следите за достижениями представителей Литвы. Агнии и Повелосу нужна ваша поддержка. В воскресенье вечером. До и после программы «Время». Sakykite... O kodėl jūs visą laiką manęs klausinėjate? Aš irgi norėčiau užduoti jums klausimą. Klauskite. Ar jūs turite ambicijų? Kokiu? Na, tarkim, tapti režisieriumi. Režisieriumi? Na taip, jūs gi mėgstate ginčyti su režisieriais. Ar nekyla noras pačiam ką nors pastatyti? Tarkim, Čechovą. Antoną Paličių. Taip, o vietoj to jums pasiūlo režisuoti eilinį humoro šou, tokį kaip Yesterday Life. Čia aš parodyčiau, ką sugebu. Įsivaizduokite, 5 kabinos, 5 laidos vedėjų, kurie nesugebėjo realizuoti savo ambicijų, plaukiojantis mikrofonas. Последними. Здравствуйте, я Александр, и сегодня я с вами. Новости бывают хорошие, бывают плохие. Соответственно, новость, над которой посмеялась вся страна, автоматически становится хорошей. Итак, коррупция в Литве достигла небывалых размеров, и практически не осталось структур, которые были бы не запятнаны. Но мы не будем с вами говорить о коррупции, потому что нам хорошо заплатили. Сегодня в новостях. 50 пулевых ранений получил работник тира, который был очень похож на уточку. Китайцы признали презервативы оружием массового поражения. В домах Тбилиси на лето отключают красное вино. В школах
холле номер 7 прозвучал последний звонок. Экскаватор перебил телефонный кабель. Паника на урюпинских фондовых биржах. Главный вопрос паники – что такое фондовая биржа? Увы, это все хорошие новости на сегодня. Смотрите нас. До новых встреч! Безнаказанности на Руси отродясь не было. Потому что всех били батагами. И как говорит Игорь Николаев своей молодой жене в отделе игрушек, идем дальше. Yesterday Life. Премьера сезона. Больше всего в своей жизни быть я хотел рядом с ней. Но почему-то не вышло. Вытри мне сопли, Всевышний, вытри мне сопли. В воскресенье на Первом. Sakykite, kaip jūs vertinate naujienas? Geras ar blogas? Televizijos. Kaip neišvengiama pauzė prieš mėgiamą serialą. Na gerai, orai mane domina. Man patinka sportas, rinkimai. Nuobodu. Sutinku, kartais. Bet tuo pat metu, kas pasakė, kad naujienos turi būti linksmos? O kodėlgi ne? Apie naujausius įvykius mes sužinome linksmai. Lengvai. Ir kiekvienas naujienų komentaras tiesiog unikalus išradingumo ir erudicijos pavyzdys. Kartą pasakei ir be pakartojimų. Man rodas, kad geriausia laida tiems, kas pasisotina sausais faktais ir norėtų naujieną sužinoti originaliai, tai būtų... Paris Hilton Prožektorius! Ребята, как обычно, дернули, спели.
значит, туда и банкет, ребята, банкет. Ну что ж, тогда песня. Песня, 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 так песня. Песни я люблю. Так, красненькие, ребята, кому лучше? Красненькие? Красненькие, да. Красненькие, красненькие. Красненькие. Это вам. Это вам. Сейчас, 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 сейчас. Я понимаю, успеем все. Я понимаю. Это вырежут, не волнуйтесь. Водка стынет, я все понимаю. Да. Шампанское. Сейчас, сейчас, сейчас. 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 Успеваем? Успеваем, все. Легко. Первому Балтийскому каналу посвящается. Щедлся. Ух ты, без акцента. Готовы? Чайки ездил с президентом, он еще на некоторое время спустился в метро. Ну как спустился, провалился? Эскалатор собрался, гармошкой вот так. И бабушка сидела в бухте вот здесь. Инопланетяне летят, наши подлетают. Видишь вот эту вот штуку? О, здесь занято, здесь Савитель. И вот тебе тут на! Я бы называл это Нецки. Европа называется, наверное, потому, чтобы из Европы было видно. Один умный человек, он как бы размножится, будет три умных человека. Прекрасная, да? Акция, больше Гордон. России важен каждый Гордон. Это да. Прожектор Пэрис Хилтон. Заседание продолжается. В субботу на Первом.